Вітаю вас, це програма Наголос. Якість навчального процесу не покращується. Принаймні, змін на краще школярі та їх батьки не бачать, і це при тому, що про реформування системи освіти в Україні говорять роками. Активісти б'ють на сполох, чиновники не звертають уваги на корупцію, яка існує у сфері освіти, а також не дають відповіді на Питання, які стосуються необґрунтованих перевірок навчальних закладів, терпець обірвався на початку лютого. Батьки учнів та правозахисники вийшли на мітинг саме про це і не тільки в наступні 20 хвилин будемо говорити з гостем програми в нашій студії. Представник громадського руху правовий контроль України Денис Садоха. Вітаю вас! День. Дерс, знаєте, почнемо з самого громадського руху, правовий контроль України. Чим займається, коли був створений, що вже знаходиться у скарбничці вашої організації. Ну, общественное движение "Правовой контроль Украины" оно вышло из небольшого такого медиапроекта газета "Правовой контроль Украины". Так. Я являюсь главным редактором данной газеты. Основная цель была это проводить анализ правовых действий чиновников после событий 2014 года. На сегодняшний день мы заняли позицию не идти очень высоко. Сейчас занимаемся анализом, выявлением нарушений в сфере образования, среднего образования, дошкольного образования, позашкольного образования и детской медицины. Очень много жалоб поступает в нашу редакцию, поэтому на сегодняшний день уже из газеты это переросло в общественное движение, куда подключились и правозащитники, и юристы, и журналисты, в том числе подключаются для того, чтобы противостоять действиям чиновников, когда граждане Украины бьются в закрытые двери. Вот, видите так, мітинг за останній час пройшов під назвою Мирна акція Передостанній дзвінок для освіти. Відбувся він 3 липня. Так, в ньому взяли участь представники батьківських рад. Деяких начальных закладов Киева. Чего вышли, чего вымогали и что стало в остальной Не только, поправлю, что не только образование, но и спорта. Потому mm -hmm. что ну, в Киеве а, уникальная система такая, что департамент образования и спорта, он как бы объединен на сегодняшний день. И конфликты вокруг этого департамента очень вот, как бы обрастают все больше и больше. Основная причина была а, то, что а, сейчас со стороны а, Руководство Департамента образования при Киевской городской государственной администрации идет некое избирательное правосудие. То есть действительно очень много проблем в школах, в садиках, в заведениях, в спортивных заведениях, но при этом, при всем, почему-то, когда жалуются на Будем говорить, так да. не особо популярные, там, допустим, школы, средние школы, обычные да. школы, то туда ни проверки не выходят, ни директоров не наказывают, ни завучей. Примеров очень много. Да. Начиная от того, что Учителя позволяют себе угрожать, и есть этому факты, подтверждения, угрожать ученикам на уроках за то, что родители не сдают деньги на учебники, и заканчивая просто, ну, наверное, нарушением там, и дела производств, и учительской этики, ну, просто человеческих даже норм. При этом, при всем, родители бьются пороге департамента, но их не слышат, проверки не проводятся и обратная сторона, когда есть действительно школы, которые находятся в высоком статусе, да, ну, назовем так по, по рейтингу, да, так, так, и где организованы определенные процессы, поставлены там в гимназиях, лицеях, там благотворительные фонды зарегистрированные, то вот эти лицеи, гимназии, они больше подвергаются проверкам, ну и при этом при всем проверке выявляют факты нарушения, нарушения выявляются, ну, как у всех но привлекают к ответственности директоров ну, фактически за смешные нарушения. Например, за то, что во время учебного периода, учебного дня, там, когда проводятся уроки, да, в школах организовываются там, музеи, филармонии разного рода, церкви mm -hmm. и так далее. Это mm -hmm. Для чего? Для того, чтобы детям, ну, развивать детей. Да? Но э, вот департамент занял позицию, что это очень грубое нарушение учебного процесса. Но это везде есть. Давайте тогда везде будем. Департамент, насколько мне наполягает на что школу Замкнуты и все всі з неї піти. Після завершения занять э, перша та там друга смена чи Да, ну це у департаменту хороша позиція. Нам з однієї сторони, правильно, когда у нас в стране особе положення, дійсно, дуже багато провокацій, і дуже багато людей може зайти в школу. це все-таки діти, но не потрібно переступати грань Да? Коли закриваються школи і батьки не пускають, то є вже дуже грубе порушення Конституції. Ну, от я родитель, да, і мене не пускают к угу. же жучаду. Це неправильно. Тут дуже тоже много вопросов, почему в школах. 那。 Действуют охранные компании, да, которые не согласованы с районными государственными администрациями. Все-таки школы это коммунальные предприятия, э, находятся они на балансе района, ну, города, да, то есть у громады Мисковой. Но при этом при всем э, директора школ э, принимают на свое усмотрение, какая будет охранная компания. И э, таким образом не пускают вот, родителей вот, э, представителями этой охранной так, компании. Так, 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 это приводит опять-таки к конфликтам к недоразумениям, почему так происходит, кто принимает решение. И это уже нарушение учебно-воспитательного процесса. Но, но при этом, при всем, департамент не реагирует. Очень было много предложений и со стороны Государственной службы охраны. Я, мы вели переговоры, что давайте это будет централизовано, но Государственная служба охраны. Мы понимаем, что у государства нет денег, родители готовы да. платить за это, да. но при этом, при всем, это должна быть все-таки милиция. У милиции есть полномочия применять оружие, арестовывать, задерживать. И Еще раз. И есть керівництво. У милиции. С каким можно спілкуваться и рисуем ті чи інші питання. Конечно. З приводу Привод да. работы всей охороны. Конечно, министру... контроль. Є контроль. Так, так. Є відповідальність і контроль. Тобто це дуже важливо, важно, на самом -то деле. А коли, ну, просто охоронна компанія, которая там 5 лет существует, у которой нету ни шеврона, ни формы, ничего, и непонятно, как человек проходит, какую подготовку, ну, кого он охраняет? Наших детей, я вот. Це зражливо. Але повернемося до перевірок. Як на мене, то після того, як я послухав виступи представників батьківського комітету, у мене склалось враження, що в Києві та в інших містах нашої країни починається такий перерозподіл шкіл. Так, а, абсолютно, абсолютно з вами согласен. Тобто призначення да. а, нових людей, да. які зовсім не, не, мають ніякого відношення до цього міста, да, чи до взагалі... цього району. Давайте от, більш докладніше про цю Первое. ситуацію. На сьогоднішній день дійснює мораторій на перевірки, да? так. і а, на самом деле департамент дуже реально прикривається цим мораторієм, але нарушає цей же мораторій, використовуючи закон про обращення громадян І виходить mm -hmm. так, що знаходяться родители, да? тобто ціла схема. Работает mm. по городу Киеву, по, вообще по регионам. То есть находится там, допустим, либо кто-то из представителей педагогического коллектива, либо родитель один, два, три, пять человек, которые начинают писать письма на департамент. Департамент говорит, что mm. мы должны как-то реагировать. Скорее всего, все Один человек может подписать. Нет, я маю на увазе, е текст, есть след подписать. Да, и все. Отработана уже шаблонная схема. И департамент начинает говорить о том, что это обращение граждан, мы должны провести проверку. После проверки выносятся выговоры, выговоры увольнения, но вот здесь возникает вопрос: почему в учебные заведения назначают сразу людей из других регионов, из Днепропетровска, так. Запорожья? То есть люди, которые не работали в Киеве, не знают педагогических коллективов, не знают детей, родителей. Это очень хотя важно. Кто практика, когда э, директором становится первый заступник, берется зам. Да, завучка. Да. Тот, так. кто проработал уже там, ну хотя бы года два-три в учебном заведении. Все-таки это, ну никакая. Я как знаю, специфические школы, я можете убывать с школы. Да, ну, это да, зразумело. Да. И? Но сейчас э, назначают совершенно других руководителей. Це, о, це один випадок, два, Нет, це, это один выпадок, два? система. это системно уже системно пошло. Да. Вот поэтому мы вышли с акции протеста. Во-первых, э, ну, остановить все проверки, так. которые есть. И обратились к премьер-министру, чтобы он дал разрешение провести проверку э, деятельности департамента, насколько он выполняет э, полностью все требования граждан. На сегодня за 2014 год было около 104 обращений граждан, угу. отреагировали только на... 5-7%. Вот да. и возникает вопрос, почему? Тут мы не реагируем, а тут мы уже директоров даже снимаем и назначаем новых директоров. Я скажу что более того, что противостояние, оно сразу видно. Когда приходит новый человек, школа его не принимает, школа его да. не пускает. Его не пускают родители, его не пускают у этого человека педагогический коллектив. Очень важный момент. Почему департамент не советуется с учебным заведением. Раз, и второе, я скажу, что руководство департамента даже не выезжает на место для того, чтобы провести какой-то аналіз и лично вникать в эти процессы. Схема... На підставі чего це взагалі работать, звільнення директора та призначення нового. Ну вот я ж вам объясню. Не, ну, там... якщо вы кажете, что департамент представники департаменту не приезжают на место, руководство, спілкують... руководство, руководство. департамента, да, при назначении руководства нового директора угу. на учебного заведения, то есть они даже не созволяют приехать там. Представить, как ну так, как ну, положено ну, должно так, быть, да. да. Там э, ну просто идет как, то есть выдается человеку на руки приказ, этот человек приходит с приказом, говорит, Вин я новый походу. директор, да, так. я новый хозяин, все. Ну, это все да. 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 Любите меня. Я как интер... мета. Еще раз. Я как мета вообще ведь бываете? Ну, я думаю, что все-таки, ну, тут, конечно, громко можно говорить, какие-то ну, там коррупционные заинтересованности, да, но. Да можно, это... можно казаты. потому что есть такая... Мы думаем, что это так. определенные просто финансовые взаимоотношения угу. именно непосредственно заказчиков и исполнителей. То есть заказчиком выступают те люди, которые прорываются к директорам в директора угу. школ. Ну а исполнителем является департамент образования. Тепер, на тому ж мітингу йшла розмова, е, і особлива увага була наділена темі так званих добровільних внесків та пожертв, які стягують батьків. Да. І багато хто вважає, що перша причина того, що відбувається, саме ці кошти, оскільки да. кошти насправді великі. Е, як взагалі в школах е, Києва, а можливо інших міст України зараз виглядає це, е, е, це питання питання добровольних внесків, е, як вони витрачаються? Наскільки все це прозоре? Вообще не прозрачно, объясню почему маленькая ремарка. В нашем государстве легче проверить легальные организации, чем нелегальные, потому что нелегальную сначала нужно доказать, а потом ее проверить. А сам факт они есть, да, да, сам факт то, что она существует. А, на сегодняшний день а, такая формулировка, как Родительский комитет, никакой, не, не имеет никакой юридической поддержки вообще. Это mm -hmm. не субъект хозяйствования и он не может осуществлять какую-либо хозяйственную деятельность. Поэтому как один из инструментов может работать либо благотворительный фонд, либо общественная организация. Но 80 ну, назовем так, 85% в школах Киева, Украины, в регионах, областных центрах mm -hmm. этого вообще нету. То есть все собирается черным налом. И а, чаще всего это затраты или использование этих средств лежит на директоре. То есть директор принимает решение, куда mm -hmm. нужно направлять деньги. Вот нужно там стены покрасить или перекрасить или три раза покрасить стены, или нужно там картриджи заправить. Вот как у нас правозащитник говорил на 51 тысячу гривен, да? И контроля mm -hmm. нету. Почему? Потому что обращаются в прокуратуру, говорят, ну а что мы можем сделать? Это может быть максимум там, ну мошенничество, да? Потому что нету субъекта хозяйственного, да? Mm -hmm. То есть нету благотворительного фонда, нету общественной организации, которую можно при какой-то к ответственности. Мы тоже призываем к тому, чтобы Министерство образования таки обратило внимание на то, что можно при школах организовать благотворительные фонды. Не нужно там придумать ничего. Это уже система. Закон принят. Система работает. Работает государственная регистрационная служба, фискальная служба работает. Это все можно контролировать. Просто Министерство образования должно обратить на это внимание. Инструмент есть. Объясните директорам, запретите директорам вообще какие-либо сборы на территории школы. Это раз. И вообще благотворительные фонды вообще должны действовать за пределами школы, не может действовать на территории школы. Это государственное коммунальное предприятие. А да. получается это как бизнес? Ну, реальный бизнес. Но ну, если бы этот бизнес еще шел на благо детей или хотя бы преподавателей. Очень часто стоит вопрос о том, что собираются деньги, есть, аккумулируются какие-то средства. И говорится, а почему мы учителей не можем, допустим, премировать, да? Ну, да. из этого фонда. Вот мы собрали, у нас там осталось 5 тысяч гривен. Давайте премируем учителей. При этом, при всем, директор выносит свое властное слово, говорит, нет, мне нужно картины купить в ну, в коридоры школы, угу. да? ну то есть настолько нерационально используются деньги и контроль это, нет. Все, все залежит конечно, ну, в от директора, конечно, Есть конечно же, ну, это, я сказал 85 ну хорошо 80 процентов. При этом при всем есть а, директора, которые сразу поняли, что это опасно и отстранились и пусть работают балетверки на фонды, так. они себя обезопасили. Есть директора, которые к этому идут, что радует уже, да, то есть мы проводим работу и действительно директор, директора угу. понимают что это опасность. И они должны заниматься учебным процессом, а не деньгами. Так как государство сейчас не обеспечивает образование, это факт, то они дают вот как бы в руки родителей. Но, но при этом при всем, опять-таки, не соблюдается действующее законодательство. А не соблюдение действующего законодательства, а действующего законодательства влечет за собой то, что это бесконтрольность. То есть контроль установить невозможно. Даже просто родитель я, который сдам деньги, да, вы несуществующий, не зарегистрированный фонд. Я не могу никому ничего спросить. Ну, кто мне может ответить на вопрос, когда потратили деньги? И почему потратили деньги? То есть должно быть еще и основание. Почему потратили на зеленую краску, а не на голубую краску? Ну, грубо говоря, да? Ну, должно так, быть одно так. ответственное лицо, которое за это должно отвечать, которое должно и, там, подавать отчеты. Підставляйте чоти, об'яснять Ми е, дійдемо до такого стану, що е, теж саме міносвіти буде назначати якусь людину, ну як там завхоз натаміль да, хто на завгосп, який буде працювати в е, тій чи іншій е, школі, гімназії, ліцеї, і буде якраз займатися, і все це буде е, вже не позакон, поза коза законом, а це буде все за законом. Это Может, будет, такие вот это вот противоречит законодательству Потому что на сегодняшний день Но это государству... есть, на справ... <свят> Это родительские деньги, да, и невозможно, чтобы государство еще зарегулировало родительские деньги. Нам нужно... Да, ну просто, просто невозможно. То есть, ну, фактически наши деньги придет человек, опять-таки, от министерства, от сферы образования, да, и скажет, вот будет тратиться деньги так. Все равно, в любом случае, это тоже пробел законодательства, что должны появиться саморегулирующие организации, да, и должно быть движение правильно ну, идти. Ну, мы к этому идем. Очень тяжело. Не все это понимают. Понятно. -э была первая акция. Потім да. була згодом була друга акція. Да. Да, чим вони відрізняються один від, від одної, окрім того, що зміни місце проведення. І а, все ж таки чи вже взагалі існує якась реакція міністерства. А, ну, офіційної реакція нету, тому що ми так вчора обратились к премєр да, mm -hmm. що там, дати розрішення, провести перевірку діяльності да. департамента. Но то, що ми видим, то що би, от, Віталій Владимирович показав, як він вернув меркива, вернув а, обіди, хоча да. обіди були. За... Как бы отклонены, и убрали у детей, забрали у детей по рекомендации директора департамента образования. Да, интересно. Почему должен директор защищать так. и должен искать деньги на, на это и должен отстаивать позицию, что детям нужно питаться? Да? У нас это тоже несовершенная сфера. Там тоже нужно наводить порядок. Там действительно дети не все кушают и много пропадают. Просто в воздух деньги улетают. Но так сначала проанализируйте, проведите реформу, поймите, а потом запрещайте. И мэр, э, ну насколько я я знаю, он лояльно относится к тому, что порядок нужно наводить. Мы надеемся на то, что он обратит внимание и поможет нам объективно разобраться в деятельности образования. А то, что касается Министерства образования, я скажу так, что мы встречались с Государственной инспекцией, с председателем Государственной инспекции учебных заведений Украины, на что мы получили ответ. Вы извините, у нас мораторий. Мы не можем никого проверять. Даже если вы жалуетесь на департамент, мы не можем его проверить, потому что мораторий находится в руках премьер-министра. И получается замкнутый круг. А, а если бы, если бы тем, тем же шляхом, яким э, приходили и в школу? А первые, ничего не даст. Что, ничего, нет, тут ничего не идет. Там дало. Ничего не даст, потому что у нас, опять-таки, департамент это уникальная система. Uh -huh. То есть, ну, он, с одной стороны, как бы под руководством городских властей, то есть киевская государственная администрация, да, но uh -huh. под профильными двумя министерствами. Министерство образования и Министерство э, спорта и молодежи. Молодежи и спорта, да. И вот как никто не знает, что делать. Правая рука не знает, что делать, левая рука. И как это все собрать, ну, никто не может в едином. Пока не будет разграничений, ну, не будет порядка. И Министерство образования, я думаю, будет находить э, всяческие... Э, -то, ну, знаю, для того, чтобы сейчас пока не в Нас час набігає кінця. Так? Учасники акції під Кабміном заявили, що якщо влада не буде ініційовані позитивні зміни, то відбудеться всеукраїнська акція батьків да, школярів. Да. Такого взагалі ще в Україні Небо, не було. Наскільки не було. це реально? І а, які тяжело, вимоги? Тяжело. Перше, то що создан штаб штабу угу. на базі правового контролю, зараз люди к нам вже. примыкают. Туда вошли юристы, которые начали судебные процессы и обращения в правоохранительные органы по деятельности департамента. Мы активно сейчас общаемся с такими городами, как Львов, Полтава, Харьков, где замечено такие же нарушения. Это все угу. объединяется. Черкасы, ровно. Вот тоже есть, которые с подвижкой люди недовольны. Есть факты. Не просто недовольны. Есть факты, подтверждающие, зафиксированы даже правоохранительными органами. Поэтому я думаю, что если в течение двух недель не будет такой так. реакции, то э, люди будут выходить, люди будут уже стоять под кабинетом министров и просто требовать, чтобы обратили на них внимание, потому что образование ⁇ это дети, а дети ⁇ это наше будущее. Головна вымога до э, министерства. Для, для ми... вот, до Миносвиты, до Камину, да, да. э, яку вы зараз. Э... Сейчас первое это убрать, избирать, избирательность правосудия в проверках и вообще да. проверки остановить. Да? Зубайные проверки в школу. Вообще, Попережно. пока, да, да пока. Да. Я, ну, на пресс-конференции я заявил: давайте найдем сначала да. деньги для реформ, да, а потом будем реформировать. Да. Потому что взять шашку, помахать шашкой и убрать голову, посносить. Ну, это всегда мы умели, умеем ломать не строить. Но при этом, при всем, ну где деньги на, для наших детей? Вот. Остановить проверки, забрать функции контролирующего органа у департамента у управления, пусть они выполняют сервисное обслуживание, обслуживание mm -hmm. сферы, сферы образования, а не контроля. А то получается так, мы денег не даем, у нас денег нет, вот прикрывается mm -hmm. департамент, у нас денег нет, у не дают. Но при этом при всем ну, такие царьки, которые могут себе позволить прийти. Вот просим yeah. кабинет министров, ну, пока просим, что. остановите проверки, заберіть этот функціонал контролюючого органа і займитесь поиском денег. Це главная позиція. Все, дякую, що прийшли до нас. Спасибо Наш час вичерпав. На цьому ставимо три крапки. Глядачам нагадаю, що сьогодні в нашій студії був представник громадського руху правовий контроль України Денис Садоха. Це була програма Наголос. Сподіваюсь, ці 20 хвилин ви провели з нами недарма. На все добре, хай вам щастить.